Самый главный блок – деньги, страховки и пенсия. То, зачем мы все здесь. Скажите честно, вы бы хотели получать высокую зарплату каждый месяц, а не только когда вы находитесь на судне? Хотели бы, я знаю, потому что я хотел. Но как же оно так получается, если мы не работаем постоянно? Все из-за стиля работы морского. Все очень просто. Так как в Канаде нормальный оклад в месяц считается на 140 часов, а на судне я провожу, когда нахожусь на судне, 7 дней в неделю и каждый день работаю по 12 часов, то несложными вычислениями можно посчитать, что за эти 2 недели, когда мы работаем по 12 часов в день, 7 дней в неделю, 2 недели подряд, это будет 168 часов, то есть на 28 часов больше, чем среднестатистический месячный оклад, и это без учета овертаймов.